Всем привет! Сегодня я вам покажу вот такую вот готовую работу митенки из шерстяной пряжи и вкратце покажу и расскажу, как я их вязала. Мне не понравились вот этот вот узор очень удлиняет руку хорошо. Вот такие вот митенки. Вот так они выглядят не на руке. Вяжутся они очень просто. Я брала пряжу, к сожалению, не осталось от нее этикетки. Где-то в 100 граммах 300-350 метров шерсть. И вязала я спицами 3 миллиметра. Нам понадобится пряжа где-то около 80 грамм. Если вы хотите короткие митенки, можете меньше брать пряжи. Раппорт узора получается 7 петель и 2 ряда. Вот такой интересный узор. Очень легко вяжется, очень красиво получается. Я набирала на спице 49 петель. Так как раппорт узора у нас получается 7 петель. Также эти митенки просто вяжутся просто из-за того, что они вяжутся как бы на одну руку, то есть без разницы этот узор, он получается одинаковый, что с этой стороны, что с этой стороны, и без разницы на какую руку одевать его, то есть они идентичные полностью, и их можно без разницы одевать на какую руку. В этом еще тоже заключается простота вязания этих митенок. Все, приступаем к работе. Я набрала на спице 49 петель, потому что раппорт узора составляет 7 петель и 2 ряда. Да, все правильно, 7 петель и 2 ряда. Вы вяжете сколько вы хотите рядов, какую вы хотите длину митенки до большого пальца. Меня устроила длина 56 рядов. Я вам сейчас покажу, как будет вязаться ряд с перекрещенной петлей. То есть мы начинаем вязать. Я раппорт узора оставлю в подсказках или в описании видео. Раппорт узора мы начинаем без перекрещенных петель, то есть мы вяжем 2 лицевые, 2 изнаночные, 1 лицевая скрещенная, лицевая перекрученная получается, 2 изнаночные и опять заново 2 лицевые, 2 изнаночные, 1 лицевая перевернутая, 2 изнаночные. А второй ряд идет 2 лицевые подряд, мы их скрещиваем. Сейчас я вам покажу, как я это делаю. Я не пользуюсь, когда маленькие как бы косички, без скрещивания я не пользуюсь дополнительными спицами. Мне удобнее просто вот так вот ногтем я зацепляю, вяжу лицевую, эту, которую я пропустила петлю, я одеваю опять на левую спицу и ее провязываю лицевой. И вот получается у меня скрещенные 2 петли. 2 изнаночные вяжу. 2 изнаночные и 1 лицевая скрещенная. Вот, то есть если правильно вязать обычную, я бы отсюда ее вязала, а скрещенную я беру, чтобы у меня петелька была скрещенная, и получается такая косичка красивая. Дальше 2 изнаночные, дальше эту первую петлю мы снимаем, провязываем 2 лицевой, потом опять надеваем на левую спицу и провязываем тоже лицевой. И так дальше. Сейчас я вам еще покажу.
Так, эту мы провязываем перевернутой лицевой, 2 изнаночные, дальше так, это мы вяжем ряд, когда уже будет провязываться дальше, последний ряд вяжем, и будет провязываться уже дырочка для большого пальца. Сейчас вам все покажу. Мы сейчас будем вязать поворотными рядами, чтобы образовалась дырочка для нашего большого пальца. И чтобы было красивее, мы это отверстие будем делать между вот этими двумя лицевыми, где мы делали косичку. Чтобы выглядело красивее, вот эти переходы скрещенные, выглядит красивее, чем мы косичку оставили и сзади делали отверстие. И вот мы довязали 56 ряд, или какой у вас там последний, который был скрещенный. И чтобы делать эту косичку, нам нужно получается одну петлю вот этой вот, где мы делаем эту косичку, перенести на вот этот, на правую спицу. Ой, ой-ой-ой, потерялась петля. Ой-ой-ой. Итак, мы одну петлю перенесли на правую. И мы ее сейчас провяжем так, опять на левую, чтобы провязать лицевой. Вот. И поворачиваем наше вязание. И будем сейчас мы вязать поворотными рядами, чтобы образовалась дырочка для пальца большого. И соответственно, так как мы будем вязать поворотными рядами, у нас будут немножко по-другому идти провязка петель. Так, эту мы с конца снимаем петлю. И получается у нас должны были быть 2 изнаночные петли. Мы их провязываем, получается, наоборот, лицевыми, потому что мы как бы мы с изнанки вяжем. Вот это вот у нас петля, дальше идет лицевая перевернутая, то есть нам нужно провязать изнаночную перевернутую. Вот она получается у нас вот так, изнаночная перевернутая. Дальше 2 лицевые получается и 2 изнаночные обычные. Вот. Так, дальше 2 лицевые. По рисунку смотрим. Там, где одна изнаночная, она у нас идет перевернутая, чтобы продолжалась красивая косичка. Так, 2 лицевые по узору у нас. Дальше 2 изнаночные. 2 лицевые. 1 изнаночная перевернутая. 2 лицевые. 1 изнаночная. А это 2, да, у нас? Значит, обычные изнаночные. Так, 2 и 1 перевернутая. Вот.
Разворачиваем вязание. И следующий ряд у нас идет, тоже мы снимаем первую петлю и дальше по рисунку вяжем 2 изнаночные, перевернутая, 2 изнаночные, и тут у нас скрещенные идут. И так дальше. Потом опять разворачиваем, с изнаночной стороны вяжем ряд без скрещивания косички. И почему, заметьте, что мы должны перейти после ряда, чтобы, когда мы вязали поворотными рядами, чтобы при вязании ряд лицевой получился скрещенный. Если у вас получится ряд, когда вы не скрещиваете, то вам неудобно будет вязать скрещенные вот эти вот петельки на изнаночной стороне, когда вы вяжете. Поэтому обязательно учитывайте этот момент, что мы провязываем конечный ряд со скрещенными. Получается, это у нас раппорт второго ряда в узоре. И потом уже начинаем вязать поворотными рядами. И у меня получилось рядов, ну, я по этим вот косичкам, бугоркам считаю, что у меня получилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, получается 18 рядов я провязала поворотными рядами, чтобы у меня получилась дырочка для большого пальца. Вы измеряете, может, у вас больше должна получиться дырка, смотря у кого какая рука. Меряем, смотрим, подходит, значит, возвращаемся и вяжем круговыми рядами. Я к вам вернусь, когда провяжу эти 18 рядов, и буду показывать, как вязать дальше. Я связала поворотными рядами дальше, чтобы получилось у нас отверстие для большого пальца. И закончила на втором ряду раппорта, там где косичка скрещивается. А теперь нам надо соединить это вязание, чтобы дальше продолжить вязать уже круговыми рядами нашу митенку. Для этого, так как я в начале вязания одну петлю переносила на правую спицу, я ее сейчас буду возвращать. Так, она у меня провязана лицевой. И для удобства я ее сразу возвращаю на эту, так вот, обратно на левую спицу. Вот так, все, вернула, подтягиваем наше вязание, вернула обратно на левую спицу, потом и так я вяжу способом Magic Loop, я, получается, перетянула, так я уже провязала, обратно на правую. Все, и дальше вяжем, как до этого вязали мы митенку. Опять продолжаем вязать круговыми рядами. Так, тут у нас тоже получается лицевая и нечетный ряд нашего раппорта продолжается. И вяжем ту длину митенки, которая вам нужна для вашей руки. Так, я довяжу митенку и к вам вернусь. Я довязала нужную мне длину митенки. И теперь я буду закрывать петли. Я уже начала закрывать край
И покажу вам, как я закрываю петли. Мы берем сначала нитку, отрезаем небольшой кусочек. И иголочкой берем сначала 3. Вот так вот. 3 петельки. Раз. Потом одну снимаем. Петельку. И обратно 3 петли сначала. Ой. Сильно не затягиваем. Опять крайнюю снимаем петлю и обратно 3 вместе. Такой край получается не затянутый, очень хорошо эластичный, хорошо тянется и очень простой способ. Если кто его еще не знал, этот способ очень рекомендую. Так, опять 3 захватили, последнюю сняли. И так дальше до конца. Потом прячем ниточки, и наши митинги готовы. Я довязала последнюю митинку. Вот у меня какая она получилась, митинка. Сейчас вам померяю. Вот на моей руке это выглядит вот так. То есть здесь хорошая длинная длина, даже для укороченных рукавов. Вот так. Мне очень нравится. Все, спасибо за то, что вы посмотрели меня. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь. Я буду очень рада. Все, всем пока!